Боб-строитель. Боб-строитель, все построим. Боб-строитель, без проблем. Скуп, Мак и Дизи, а также Роли, Лофти и Венди всегда помогут вместе командой работать быстрей. Вместе с друзьями всегда веселей. Боб-строитель, все построим. Боб-строитель, без проблем. Сардинка и птичка, Трэвис и Спот играют все вместе круглый год. Боб-строитель, Все построим. Боб-строитель. Чихающий скуп. Автор сценария Рут Эстевес. Итак, команда, сегодня мы должны установить окна на крыше дома Лазенби. Скуп, Лофти, Мак, вы со мной. Дизи, а мы поставим новую барабанную сушилку в саду миссис Поутс. Ха-ха-ха, здорово! А что такое? Барабанная сушилка, Дизи, это такая, Здравствуйте, фермер Пиклз. Конечно, можем. У меня во дворе валяются старые шины. Никаких проблем. Мы едем через ферму. Это звонил фермер Пиклз. Он попросил завести ему несколько шин, когда мы поедем работать. Хорошо. До встречи, Боб. Поехали, Дизи. Нельзя заставлять миссис Поутс ждать. Ей нужно высушить кучу одежды. Зачем фермеру Пиклзу понадобились шины, Боб? Хороший вопрос, Скуп. Я забыл спросить. А что такое? Барабанная сушилка, Венди. Барабанная сушилка, Дизи. Это бельевая веревка, только она вращается, а не натягивается. Понятно. Вот и Боб с шинами. Как раз вовремя. Держись, Спот, мы тебя спасем. Лофти, поможешь мне? Думаю, да, Боб. Скуп, можешь положить несколько шин на этот угол? Без проблем, Боб. Осторожно, Скуп. Вот, должно получиться. Боже, кажется, у тебя сенная лихорадка, Скуп. А что такое? Сенная лихорадка, Боб. Это аллергия, Скуп. Если ты подходишь слишком близко к чему-то, то начинаешь чихать, и у тебя слезятся глаза. У одних аллергия на кошачью шерсть, у других на собак. Боже. У тебя аллергия на сено, траву, цветы. Я знаю, на что аллергия у Спада. На работу. Я все слышал. Ладно, если я здесь никому не нужен, я пойду искать тех, кому я нужен. Тебе лучше вернуться во двор, Скуп. Хорошо, Боб. Лофти, подай мне несколько шин. Здравствуйте, миссис Поутс. Доброе утро, Венди. Никак не могу решить, куда поставить сушку. Можешь подержать ее, чтобы я посмотрела, как она смотрится там? Ты рано вернулся, где остальные? Боб отправил меня домой. У меня сенная лихорадка. Тебе нужно отдохнуть, Скуп. Хорошо, давайте заканчивать. Первым делом нужно прибить металлический фартук, а затем покрыть крышу. Но мы не привезли фартук, Боб. Нет, Мак. Металлический фартук.
Он крепится под окно, чтобы не дать воде просочиться внутрь. Мы же не хотим, чтобы у Лазенби был мокрый чердак. Не хотим, нет, нет. Хорошо, команда. Мы это можем? Мы это сделаем. Думаю, да. Хорошо, Дизи, сушилка будет стоять здесь. Цемент готов? Почти! Бенджи! Эй, Спат пришел. Понятно. На Спата времени нет. Вот, лови. Ну, как хотите. Мне нужна еще черепица, Лофти. Хорошо, Боб. Держи, Боб. Осторожней, Спат. Эта черепица очень хрупкая. Извини, Боб. Пусть Лофти это сделает. Я просто хотел помочь, Боб. Спат, у меня есть другая работа для тебя. Сходи во двор и проверь, как там дела у Скупа. Уже сделано. Спат готов работать. Боб может положиться на меня, не переживай, Скуп. Доктор Спат вылечит тебя. Ух ты! Чудесно! О, Венди, то, что нужно. Держи, это маленький знак благодарности. О, это так мило, миссис Потс. Боже мой! Я Спат, вращающийся пугало. Моя новая сушилка. Слезай, Спат. А я просто проверил, как она работает. Это не игрушка, Спат. Разве тебе не нужно отпугивать птиц? Не сегодня. Боб поручил мне важное дело. Мне некогда стоять и болтать. О! Это пугало. Спасибо, Мак. Думаю, здесь мы закончили. Что это? Лофти? Наверное, Спат оставил. Надо отвезти это во двор. Да, мой. Та-да! Спат вызывает Скупа. Эй, тише, не разбуди его, Спат. Скупу не здоровится. Я знаю. Боб послал меня приглядеть за ним. Я должен выяснить, от чего чихает Скуп. У него сенная лихорадка, Спат. Мы это знаем. А что, если у него аллергия на что-то другое, например, на молоко? Ты от этого чихаешь. Спат, оставь Скупа в покое. Может, это кошачья шерсть? У него аллергия на сено. Да? А как же я? Пугало набивают сеном. Ох, что ты делаешь, Спат? Ты от этого чихаешь. Говори. Не глупи, Спат. Ты набит старым сеном. Скуп чихает только от свежего сена. Всего хорошего, Скуп. Неплохо. Спасибо, Венди. Эти цветы свежие. Ты от них чихаешь, Скуп. Спат! Есть. Скуп! Спат! Что происходит? Берегись! Ах, давай возьму. Спасибо, Спат. Спат! Ты должен был избегать неприятностей. Я всего лишь пытался помочь, Боб. Хорошо, я не буду. Ты можешь снять с меня эту шину, Боб? Только если ты пообещаешь больше не пытаться никому помогать. Обещаю, Боб. Отлично. Надеюсь, это последняя шина, которую мы двигаем сегодня. Спасибо, Боб. Спат не работает, Боб. Автор идеи Кейт Чепмен, режиссер Брайан Литтл, продюсер Джеки Кокл.